Я б хотів э, передати слово э, директору компанії електронної інновації э, Олександру е, э, який є учасником цього ринку і, мабуть, краще за нас всіх може розповісти, э, які там відносини, яка там ситуація склалася. Я являюсь директором мікрофонної інновації. Я являюсь директором предприятия электронной инновации, которое в течение уже, наверное, более чем год пытается уполномочить поверочную лабораторию, согласно процедуре, о которой сейчас была речь. Ну, вкратце, вот мы так проанализировали действующий на сегодня закон о метрологии, метрологической деятельности, и тот, который был принят и вступил в действие с 1 января 2016 года. Но если вкратце, то в настоящее время действует закон Украины о и металлогической деятельности, принятый еще в 1998 году, который предусматривает, что украинские производители средств измерительной техники обязаны проводить процедуру первичной поверки своей продукции при выпуске из производства, но не могут сами проводить работы по первичной поверке, имея необходимое для этого помещение, условия, оборудование, подготовленных специалистов и вынуждены обращаться к сторонним предприятиям и организациям. Действующий закон предусматривает, что первичную, периодическую и другие виды поверок могут проводить предприятия под контролем Минэкономразвития. Это Укрометатский стандарт и ряд других аналогичных предприятий в регионах. Либо предприятия с негосударственной формой собственности, прошедшие процедуру уполномочивания на право проведения поверки. Что касается государственных предприятий, осуществляющих поверку, то у них зачастую нет даже необходимого эталонного оборудования, для проведения таких видов работ. Работники данных государственных предприятий просто ставят тот с клима, не проводя никакой поверки, потому что вынуждены это делать. Для госповерителей существует так называемый месячный план, сумма на которую должен поверить в кавычках работник в течение месяца, который по выполнить по тем нормативам времени, которые указаны в тарифах госпредприятий под контролем Минэкономики, нереально. Вот и происходит давление и угнетение предприятий, эксплуатирующих средства измерительной техники, существующие в Украине со стороны государственных монополистов э, в лице чиновников Минэкономики. Ведь за просроченную проверку средств измерительной техники предусмотрена административная ответственность должностных лиц этих предприятий с последующим обязательным э, проведением проверки. Главная задача закона о метрологии и метрологической деятельности – обеспечение единства измерений в Украине о каком единственном измерении можно вообще говорить. Скорее, задача поставлена на обеспечение не единство измерения, а обеспечение благосостояния государственных чиновников и государственных предприятий. В свою очередь, для предприятия с негосударственной формой собственности, которые хотят оказывать услуги по поверке, тоже не все так гладко. Процедура полномочивания предусматривает наличие в штате у таких предприятий аттестованного персонала, после прохождения трех месячной стажировки. Такую стажировку и аттестацию персонала имеет право проводить только государственные предприятия под контролем именно развития, которые сами же осуществляют поверку. То есть, ну, получается замкнутый круг. За стажировку и тестацию персонала необходимо заплатить достаточно серьезные деньги. Также процедура уполномачивания предусматривает экспертизу пакета документов предприятия, которые опять же проводят только предприятия, развития, Минэкономразвития, ну, в том числе УКР Метро-Тестандарт. Но даже если пройти тяжелейший путь от начала уполномочивания, имея необходимые помещения, эталонное оборудование, аттестованный персонал, такие предприятия остаются не у дел, потому что заключительный документ, это свидетельство об уполномочивании, выдает Минэкономики. Очень тяжело противостоять государственному гиганту монополисту УКР Метро-Тестандарта и чиновникам Минэкономики. В итоге за 10 лет существования действующего закона предприятия не подконтрольных минэкономики с негосударственной формой собственности, которые оказывают услуги по проверке средств измерительной техники, практически не существует. Данное обстоятельство говорит о том, что в конечном итоге у производителей средств измерительной техники отсутствует право выбора предприятия, оказывающего услуги по первичной поверке. Они должны содержать и обслуживать на своем балансе дорогостоящее талонное оборудование, иметь персонал, но не иметь при этом права ставить клеймо о поверке. Теоретически оплачивать услуги по первичной поверке, а фактически оплачивать нанесение только офиска клейма и платить по сути дань. Потому что все работы по первичной поверке выполняются работниками самого предприятия, производителя. выпускающих средства измерительной техники на оборудование этих же предприятий. Все это приводит к тому, что помимо того, что происходит удержание выпускаемых средств измерительной техники, за которые необходимо заплатить бытовому или юридическому потребителю, при использовании вышеуказанной продукции, выпускаемых национальными предприятиями средств измерительной техники, не могут конкурировать на рынке. Ведь по сравнению с той же Россией или Беларусью, там первичную поверку могут проводить сами предприятия, выпускающие средства измерительной техники периодическую поверку могут проводить предприятия с любой формой собственности при условии прохождения соответствующей процедуры и получения права проводить поверку. Все эти факторы приводят к тому, что в настоящее время в Украине создано и успешно действует государственная монополия Минэкономразвития, которая оставляет за собой право проведения поверки. Что же касается периодической поверки средств измерительной техники, то статья 28 закона метрологии предусматривает, что периодическая проверка, в том числе демонтаж, транспортировка и монтаж средств измерительной техники, которые используются при расчетах за, за потребленные для бытовых нужд электрическую, тепловую энергию, газ, воду, должна проводиться за счет средств предприятий, которые предоставляют услуги по электро, газоснабжению, а не за счет средств самих бытовых потребителей. На самом деле, хоть закон и был принят 10 лет назад, эта норма не выполняется. Чаще всего должностными лицами предприятия, оказывающие услуги по электротепловода, газоснабжению, либо должностными лицами государственных предприятий, создаются частные фирмы, которые оказывают данные услуги, привлекая повелителей госпредприятий за отдельную плату. Все это ложится также на плечи бытового потребителя, который вынужден оплачивать помимо завышенных тарифов на коммунальные услуги отдельно оплачивать услуги по проверке в этом измерительной техники, которые используется для учета. Ведь если не провести вовремя периодическую проверку данных средств, то предприятия тепловода газоснабжения вставляют счета за потребление коммунальных услуг либо по среднему тарифу, либо вообще отключают потребителя от предоставления коммунальных услуг. В результате из-за монополии Предприятие, оказывающие услуги на электротепловода, у населения Украины, помимо отсутствия выбора этих предприятий, должно еще оплачивать определенные схемы, которые действуют в этой сфере. Но приняты законы о метрологии и метрологической деятельности, которые вступит в действие с 1 января 2016 года, должен обеспечить единственное измерение и соответствовать европейским нормам. Однако этот закон не решает данных проблем. Скорее, он был принят на откуп Европейскому Союзу для успешного подписания Ассоциации Украины с Евросоюзом. Потому что он является одним из обязательных законов, которые должны быть приняты для Ассоциации Украины с ЕС. Согласно нормам нового закона о метрологии и метрологической деятельности, первичную проверку могут осуществлять только назначенные органы по оценке соответствия. Назначаться эти органы будут, опять же, Министерством экономического развития, то есть предприятию с негосударственной формой собственности для предоставления услуг по периодической поверке необходимо все так же проходить процедуру полномочия для оказания услуг по первичной поверке. Помимо этого, еще стать назначенным органом по оценке соответствия техническим регламентам. Что это значит? Это значит, что предприятию необходимо дополнительно аккредитовать свою калибровочную, испытательную лабораторию Национального агентства по аккредитации Украины. После этого только имея за плечами трехлетний опыт работы по оказанию метрологических услуг, подать заявку и, возможно, стать назначенным органом по оценке соответствия. Возникает вопрос, как можно иметь опыт проведения таких работ, не имея заказчиков. Ведь никто из производителей средств измерительной техники не согласится работать с предприятием, которое не имеет права подтверждать проведение первичной проверки. Получается опять замкнутый круг. И для предприятия-производителей, и для предприятий, которые хотят оказывать услуги по первичной поверке. Но даже если набраться трехлетнего опыта выполнения работ, то нет никакой гарантии, что Минэкономразвитие даст возможность стать назначенным органом по оценке и соответствия предприятиям и подконтрольным ему. Ведь в настоящее время назначенными органами по оценке и соответствия техническому регламенту о а суще... суще... существенных требований, требований, к средствам измерительной техники являются только государственные предприятия. Опять же, э, те же Украинетер, стандарт, город Киев, и харьков стандарт только город Харьков. Неужели работы по первичной поверке могут выполнять только их сверхспециалисты? Что же тогда делать национальным производителям средств измерительной техники до тех пор, пока не появятся другие назначенные органы по оценке соответствия? Но получается только пользоваться услугами монополистов. О каких европейских нормах и ценностях и развитии отечественных предприятий и экономики может идти речь в данном случае? У нас принятый закон о методологии и металлологической деятельности. На европейский закон был бы похож в том случае, на мой взгляд, если бы первичная поверка либо вообще была отменена как таковая, либо право на ее проведение было отдано самим предприятием производителям средств измерительной техники. Ведь в настоящее время предприятия-производители при выпуске своей продукции в средств измерительной техники так выполняют все требования технического регламента о существенных требованиях средствам измерительной техники для того, чтобы выпускаемая ими продукция конкурировала на европейских рынках. Можно было бы отдать право проведения первичной проверки предприятиям-производителям средств измерительной техники только на основании добровольного применения на производстве пакета европейских стандартов, в которых описываются требования к производству выпускаемой продукции, либо добавить в еще работающую, несложную и, самое главное, не коррумпированную процедуру аккредитации производителей на право проведения такой проверки. А со стороны государства в лице Минэкономразвития осуществлять контроль за такими предприятиями, единство измерений. Вот тогда бы принятый закон о метологии и метологической деятельности имел бы действительно вот какие-то европейские ценности, а также стимулировал бы развитие украинских предприятий и экономики в целом. Я передаю слово дальше Ливину. Властная новолочка заложения. Вот э, э, шановный представитель э, зворободныхства э, э, задал про сверхспециалистов. Таких надлюдей, зокрема метр тест стандартів. А, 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 мені хотілося б зачитати от, а, з 9-ї сторінки а, наших експертних пропозицій, якими справами займаються ці а, надспеціалісти? Значить, а, вироком Святошинського районного суду міста Києва від 7 лютого 2014 року. Начальника науково-технічного центру оцінки виробництва та підтвердження відповідності систем управління номер 14 ДП Укрметр ТЕС Стандарт визнано винуватим у вчиненні злочину, передбаченого частиною 2 статті 368 Кримінального кодексу України. Це прийняття пропозиції, обіцянки або одержання неправомірної вигоди службової особи, тобто корупційний злочин кримінал». Зазначений працівник відповідно до вироку, до речі, усі бажаючі можуть знайти його в єдиному реєстрі судових рішень, взагалі доступному в інтернеті. Зазначений працівник Укрметра ТЕС стандарту діючи з метою особистого незаконного збагачення. Корупціонер, злочинець, так? використовуючи надане йому службове становище. Погодився посприяти у швидкій видачі приватного підприємства сертифікату відповідності до системи управління. Значить, за умови сплати директором підприємства офіційного внеску в сумі 17 тисяч гривень та передачі особисто нині засудженому корупціонеру грошових коштів у сумі 48 тисяч гривень в якості неправомірної вигоди. От такими корупційними справами займаються надспеціалісти, з метро тест стандарту. Це конкретний факт, встановлений вироком суду. Тому наша громадська експертиза показала, що це не просто чутки про корупцію, це факти, якими вже навіть зацікавилися правоохоронні органи.